Как-то в 2009 году на фестивале «Нашествие» Юрий Каспарян сыграл вступление следующим образом. Ну а мы так играть не будем, а отрепетируем оригинальный вариант 80-х годов. Поставьте аккорд, как показано на схеме, и дальше указательным пальцем правой руки играйте просто по струнам. Вверх-вниз, вверх-вниз. Дальше зажимаете на шестом ладу вторую струну и играете указательным пальцем вниз. Потом, когда играете указательным пальцем вверх, струну на шестом ладу отпускаете. Потом снова зажимаете струну на шестом ладу, вторую, и указательным пальцем вниз. И, не отпуская вторую струну, добавляете на восьмом ладу первую струну и играете вверх. И должно получиться следующее. Если быстро, то получится вот так. Еще раз. Теперь соединяете все вместе и получается проигрыш. Еще раз. В результате быстро у вас должно получиться следующее. Ну а дальше, собственно, учим саму песню. Но гитарный бой к ней будет другой. Возьмите аккорд ля или АМ и то есть удар вниз, вверх и вниз с глушением. Еще раз. Еще раз. Теперь соединяем со следующим. Точно так же вниз-вверх и вниз с глушением. И получается, этот ход мы повторяем два раза. Таким образом, этим гитарным боем можно сыграть практически всю песню. Серый лед на растрескавшейся земле. Следующая строчка. Одеялом лоскутным на ней город в дорожной петле. Дальше все аккорды повторяем. А над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом желтый дым, городу 2000 лет. Дальше заканчиваем куплет. Прожитых под светом звезды по имени Солнце. Здесь играем проигрыш. 2000 лет война, война без особых причин, война дело молодых. И дальше все играем так же, как в первом куплете. После третьего куплета песню можно закончить следующим образом. Играете вступление. Thank you.
Для того, чтобы исполнить всю песню, придется немножко порепетировать, но это стоит того.